пришла снять храпящего зверя. Но гром не дает. Все, храпа нет. По крайней мере, громкого. Ты зачем так громко пищишь, а? Ты что тут мне? Что тут мне такую классную идею сорвал? Записать храп зверя. Ну что ты? Медвянка. Медвянка? А, медвянка вообще, у нее свои заботы. Да? Ты вот... О, храп пошел. Тихо, тихо.